Исполнение выполнения действующей действующего отраслевого соглашения между Министерством транспорта Украины, Фондом государственного имущества Украины, Ассоциацией Аэропорты Украины и Профсоюзами э, авиации Украины. Что имеем на сегодня? Э, в отраслевом соглашении есть норма о несокращении больше 5% сотрудников в результате реорганизации и прочих процессов в авиакомпании. На сегодняшний день эта норма грубо нарушена как со стороны собственника авиакомпании России, так и со стороны государства в лице авиационной службы, которая также подписывала отраслевое соглашение. Позор! второе требование, опять-таки, в рамках отраслевого соглашения, это э, приостановка незаконной реорганизации авиакомпании «Аэросли». На сегодняшний день собственникам авиакомпании «Аэросли» грубо нарушено законодательство в отношении проведения реорганизации. Грубо нарушен закон о правах профсоюзов в этом процессе. Позор! наших требований а, пресс, а, прекратить незаконное увольнение многотысячного коллектива авиакомпании Аэросвит в рамках того о чем мы говорим что сейчас грубо нарушены права профсоюзов участвовать в законном процессе реорганизации Грубо нарушены уже на сегодняшний день. Грубо нарушено трудовое законодательство в отношении процесса сокращения штата. Тем не менее, всем раздают сейчас предупреждение об увольнении. Через два месяца века компания рассвет может и не быть позор тем, кто это делает. Позор.